Я просто смотрю, что у нас появилась информация о том, что те, у кого вы сегодня проводили обыски и вчера тоже в развитии первых задержаний, заявляют, что уже и изъятые 2,6 тонны бурштуна легально. У нас за всю историю эта компания столько не добыла борштуна, как теперь они пытаются обелить и забрать эти камни назад. То есть я просто хочу дополнительно э, дополнить руководителя службы о том, что тот обыск, который он проводил, по сути, это была альтернативная фабрика, нелегальная по переработке бурштына, где некоторые люди, мы об этом скажем чуть позже, сидят одним, простите, задом на двух стульях. С одной стороны, они государственные служащие в ликвидируемой государственной компании и пользуются всем, чем там можно взять. А с другой стороны, они э, лидеры частной компании, которая делает бизнес на этом. Они сейчас бизнес. задним числом намагаются легализовать бурштин, который никогда не выдобывался в таких опциях за всю историю компании. Да. Это первое, что я хотел ремарку дать. И второе, я бы просил, чтобы мы не возвращались к этой теме уже, членов комитета министров, по итогам наших совместных мероприятий, которые мы с ДФС вместе проводили 29 июля, в Дубровицком районе, где было столкновение, когда задержали незаконных работников, не задержали бурштин, и толпу возмущенных возглавил глава администрации районной. Я выношу на розыгрыш членов кабинета министров э, э, решение о том, чтобы обратиться к президенту об отставке этого главы райдерж администрации. Відповідное клопотание и обоснование Какие я надам. Э, Киркевич Сергей Васильевич. Э, Добровицкая райдерж администрация э, Ровенской области. Э, нема заперечень. Щоб звернутись до президента про звільнення керівника реадміністрації, я так розумію, що мова йде не тільки про керівника реадміністрації. Фактично, ця схема покривається і правоохоронною системою, і органами державної виконавчої влади, і керівниками реадміністрації, і служба безпеки, і прокуратура, тобто це організоване злочинне угрупування до складу якого входять як бандити, так і ті, які носять погони. Тому Арсен Борисович разом з Державною фіскальною службою ви оперативно працюєте, і буде абсолютно правильно, коли буде створена одна єдина стичооперативна група. Давайте залучимо туди також представників служби безпеки України, щоб притягувати до відповідальності як за незаконний видобуток бурштину, так і порушувати кримінальні провадження і притягувати до кримінальної відповідальності посадових осіб правоохоронної системи і відповідних адміністрацій за покривання і безпосередню участь в організованому злочинному угрупованні по видобутку бурштина.